Громко командуй только, когда будешь делать. Где у нас еще одна матроска? Ну что, давайте в галфинг сейчас разгоним лодку и отрегулируем паруса, чтобы максимальную скорость получить. Сейчас тонкой настройкой парусов займем. Я начерпал полные ботинки. По-моему, еще и шорты замочил. И шорты замочил, друзья мои. Давайте, принимаем что-нибудь, друзья. Тут сильный ветер. Сейчас надо тебе либо остро идти, либо ослаблять гик. Сейчас опять мы шмотанемся. Хорошо. Но это все обучение, это нормальный процесс. Поэтому все хорошо. Давайте сейчас разгоним лодку курсом галфинг. Порыв рулевой. Отрабатывай. Порыв сильный. Давайте поработаем с парусами. Максимальную скорость. Давайте сейчас ты командуешь. Что с парусами? Посмотри, как колдунчики работают. Посмотри, как у тебя колдунчики работают. Дай, смотри на колдунчики. Давайте, регулируем паруса. Вот сейчас хорошо. Так, подождите. Так, грот у нас работает. Колдунчики параллельно земле. Стаксель, что у нас со стакселем? Увалиться надо, ты видишь, опять курс ты меняешь. Вот.
придерживай рукой. У тебя перехлест получился.